Всем привет! По заказу интернет-магазина F-Magazine проведу видеообзор силиконовой приманки от компании BAT, модель ImbaSwim. Данная приманка является виброхвостом, выпускается она в двух размерах, 95 и 120 мм. В зависимости от размера в пачке находится или 6, или 5 приманок. Упаковка выглядит вот таким вот образом. Пакетик имеет zip-замок. У меня на обзоре ImbaSwim в размере 95 мм, ну и в пачке находится 6 приманок. Приманка представлена у меня в цвете, который называется Violet Lime Belly. Ну а теперь давайте поближе рассмотрим эту приманку. Выглядит она вот таким вот образом. Сразу бросается в глаза это вот такие вот кольцевые ребра, которые располагаются практически по всей длине тела. Тело у виброхвоста достаточно объемное, в сечении округлое. На спинке имеется пазик под офсетный крючок. Паз достаточно длинный. На брюшке пазик также присутствует, но он более такой вот короткий. Хвостовой стебель у виброхвоста достаточно короткий, тонкий. Ну и заканчивается приманка вот такой вот округлой пяткой. Материал, из которого сделан виброхвост, мягкий, упругий, но при этом долговечный. А в материале присутствует небольшое количество соли, а также аттрактант. Выпускается этот виброхвост в 10 расцветках, есть и одноцветные, и двухцветные расцветки. Оснащать ImbaSwim можно как джиголовкой, так и офсетным крючком. Приманка прекрасно работает и на водоемах, где присутствует течение, и в водоемах со стоячей водой ее можно использовать. Проводить ImbaSwim рекомендую обычной ступенчатой проводкой, делая там 2-3, иногда 1 оборота катушкой, ну и дальше следует пауза. Приманка отлично подходит для ловли щуки, судака, крупного окуня. Приманка имеет вполне доступную цену. Приобрести ее можно в интернет-магазине F-Magazine, ссылку оставлю внизу под видео. Также по промокоду РЕКА вы можете получить скидку на более чем 100 брендов, присутствующих в ассортименте интернет-магазина F-Magazine. Пользуйтесь, не забывайте о промокоде. На этом все. Подписывайтесь на канал. Если видео полезно, то ставьте палец вверх. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!